Решением проблемы стала замена вот этого вентилятора, отопителя вместе с резистором. Вот он. Что происходит? Вот этот резистор, он регулирует, соответственно, температуру за счет управления вот этим вентилятором. Когда он набирает обороты, он потихонечку у меня начинал гудеть из-за износа естественного. Располагается он прямо под бардачком со стороны пассажира спереди. Меняется 15 минут. Я поменял на фирму Люзар. Сейчас покажу. Вот так он выглядит. Это отечественный производитель. Цена вопроса 15,5 тысяч рублей. Вентилятор плюс резистор. Декабрь 23 года. Замена 15 минут. Обошлась мне в 1500 рублей. Не благодарите.